У нашому суспільстві проблема з корупцією ніколи не втратить свою актуальність. В кожному другому університеті студенти, щоб скласти іспит, дають викладачу хабаря. У чому ж полягає найголовніша проблема корупційного навчання? А в тому, що студенти не мають мотивації для отримання знань. Простіше заплатити гроші за відмінну оцінку, ніж вчити цей предмет цілу ніч. А після отримання диплому робочі місця поповнюються некомпетентними фахівцями. Что вы можете сказать про коррупцию в навчании? Э, про коррупцию в университетах я, конечно же, слышал, но так как я учусь в Киевском национальном университете культуры и искусств, то я с таким никогда не сталкивался. Эм, ну, в общем, по поводу коррупции в университете, мне кажется, это, об этом все знают, и это очень с большой проблемой у нас. И я, например, знаю своих одноклассников, которые очень плохо сдали тесты, и потом оказались в университете Шевченко. Коррупция, безусловно, на высоком уровне, но я уверена, что у нас с этим борются. И на 100% уверена, что у нас в университете коррупции нет. Знаете что? Вот благодаря нашей коррупции, вот талантливые дети, они просто не могут полноценное обучение получить. Если поблагодарить ми министра культуры какого-нибудь или образования молодежи и спорта, то можно увидеть какой-то крах в его глазах получение каких-то необразованных средств.